Визитная карточка Ингушетии преображается на глазах. Уже несколько дней идет реконструкция мемориала памяти и славы в Насыркоште. Рабочие реставрируют всю территорию архитектурного объекта и монументы. Состояние памятника играет важную роль, поскольку его посещают как местные жители, так и туристы. Когда планируют завершить работы, узнал Адам Мережков. Мемориал памяти и славы является не только визитной карточкой региона, но и символом духа, любви к родине, мужества и стойкости народа Ингушетии. И поэтому этот уникальный архитектурный проект должен был выглядеть соответствующе, но никак не в таком виде, как сейчас. Эти гранитные плиты буквально отслаиваются от фундамента без каких-либо усилий. Огромные щели и трещины, памятник в упадке. Вот вы сами можете наглядно здесь увидеть. Вот так легко прям отслаивается, что ли? О. А из-за чего прям вот такое состояние эти плиты? Ну, во-первых, некачественная работа, во-вторых, вода попала сюда. Туда попала вода, сырость, из-за сырости. Далее Закир Яндиев проводит краткий экскурс и по ансамблю мемориала. Вот имена и фамилии выдающихся личностей, внесших значительный вклад в становление и развитие ингушской государственности. Побывав именно здесь, туристы смогут узнать об основных этапах истории Ингушетии, от вхождения в состав России до сегодняшнего времени. Но и эти гранитные композиции выглядят плачевно. Но все это останется в прошлом по завершении ремонта, делится Закир. Уже 3 дня как ведутся работы по реконструкции мемориала. В данный момент у нас идет демонтаж камня. Вот потом вслед за ним идет монтаж сетки и монтаж гранита. Мы делаем демонтаж. Вот, берем камень, потом чистим этот камень, он пригоден для использования. И клеим его обратно. У нас идет реконструкция вот этих тумб, карнизов, они все падают вон. Вот могу вам показать, вон там. А реконструкция карниза вот что в себя включает? Туда включает то, вот это все надо снять. Она и так падает. Ну эти листы, да? Да, не дай Аллах, кому-то на голову попадет, все. Ремонтом мемориала памяти и славы занимается подрядная организация «Промстройкирпич» и планирует завершить все работы через месяц. Следует отметить, что глава региона поручил провести реконструкцию объекта еще в декабре прошлого года. Тогда руководство комплекса обратилось с просьбой перенести сроки начала ремонтных работ в связи с тем, что в зимний период не рекомендуется укладывать гранитный камень. По поручению главы республики были начаты работы по ремонту и реконструкции некоторых видов работ на мемориале памяти и славы. В частности, по аркаде. Частичная замена гранитного камня и реконструкция памятных табличек, посвященных участникам Первой мировой войны, полным георгиевским кавалерам. А также и вторая часть аркады. И работы были начаты несколько дней назад, и, как мы видим, достаточно таки быстрыми темпами ведутся данные виды работ. Ну, что могу сказать? Пока что первое впечатление о подрядчике неплохое. Надеемся, что в дальнейшем они будут добросовестно выполнять свою работу. На объекте трудятся рабочие из разных регионов. Закир – специалист по укладке гранита и мрамора с 15-летним стажем. Работал в Москве по благоустройству частных и общественных территорий. Он и заверил нас, в ходе ремонтных работ будут учтены факторы качества и долговечности объекта. По словам руководства мемориала, памятники защищены и от рук вандалов. Здесь ведется круглосуточное видеонаблюдение. Ну а по завершению всех ремонтных работ жители и гости Ингушетии увидят заново благоустроенный комплекс. Адам Мережков, Магомед Белакиев. Новости 24.